Привет, вот назад отдай. Борис! Бежал, да. Быстрее, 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 все быстро, быстро делаем. Борис, Максим, Борис, не давай. Забрал. Саша, давай. Егор, хватит судить, а! Он там никого не было, здесь Слава, зачем? Давай, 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 давай.
Ты можешь назад развернуть через Илюху, а? Дань! Чего вы лупите туда, не глядя? Артем, иди давай! Еще раз. Кому? Давай, давай. Разлив! Матвей, Борис, Борис. Иди, Тём! Ближе, Костя! Да, Костя, пустой, давай! Алло!
Зачем трогать-то, Леш? Ну он уходит в аут. Ну пусть уйдет, выбросишь его. На все мячи лезут, как этот, блядь. Куда? Куда? Ё-моё! О! Костя, Лоза! Куда? Мяч идти надо. Играй. Сань, чудили чуть-чуть. Разговаривайте.
Ладно, да. Еще 2 шага спокойно делай вперед к воротам и забивай. Блин, вот эти никому не нужные удары. Не в створ.
Это в никуда. Пенальти, товарищ судья.